Знали, что подсветкой на потолке можно управлять прямо с телефона? Специальное приложение для управления подсветкой позволяет менять яркость, цвет свечения и настраивать разные сценарии всего лишь одним касанием. Для этого мы использовали современные профиля для парящего потолка с свечением вниз и качественную RGB-ленту. Современно, удобно и эффектно именно так делают потолки в компании Alpha Style.